Курю, извините, люблю курить, пить. Курите, но не в О, Разговаривать и петь. Чего? Чего? Все люблю, говорю, петь, разговаривать, курить, выпивать. но Задавать вопросы. Куда Да не я звоню. Откуда? Еще раз, не слышу вас. Откуда будете? Владивосток. О, это далеко. Ой, О, далеко. О, oh, your... oh, я знаю. Oh, your... А я из Украины. А Карпатская область. Know. Знаете, где гора Говерла, Карпаты, mm -hmm. вот mm -hmm. Карпаты, вот это. Гора Говерла, Карпаты, вот это. Возле Одесс. Возле Одесс. О, Одесса моя хорошая девочка, я люблю Одессу. А, любите, я да? А, всегда, а, как вот. всегда, а, всегда а, была. любите, да? Очень. Не поверите, Одесситов да? люблю, я, я, понял, да. А... Понял, да. А что такое? Что? А что так? Да нет, ну вы ж будете любить, но сдалека. но Нет, ну нет. нет. Мы по-другому. Неправильно. Я вот люблю по-другому. Когда вот, вот вы находитесь на, зап на Западе, да? Ага. Ну, вы... ага. Угу тебя люблю. И мне, ну, я не раз раз надо. На И мне любовь не надо. Я Значит, вот смотрите. смотрите, какое у вас кощунство. Смотрите. Вот я сейчас так по поводу да. любви. Я, я тебя люблю, я тебя люблю я но тебе пошлю, я пошлю ракету. Тебя я тебя убью, люблю, я но я тебе разрушу дом. Я тебя люблю, но я твою всю родню убью. Вот как интересно. Причем здесь ваша любовь? Это любите, что прилетают ракеты в Украину? А сейчас вы скажете, а я не виноват, а я. Почему я не виноват, а я? вас так люблю, что Да мне любовь не вот надо. надо. Вы, ракеты, вы любите, что ракеты, ракеты посылаете ракеты к нам. Бросить, любовь ты нашла. Люблю. Ракеты бы я не бросила. Чего? А что ты на меня орешь-то? Так и же зачем мне твоей любви? Я тебя не а любил он и он к тебе домой он не он приезжал. А ты меня любишь, я. но твои я граждане Российской Федерации, в частности, президент, которого ты выбрала, он пришел в Украину. Я, пришел в Украину. я не про тебя я... А, а мне не имеет значения, чего ты любишь. Ты люби да. Россию и Путина ты любишь. У тебя любви больше нету. Давай. Здравствуйте откуда? С Оренбурга, а, Урал. Урал я а я нет, я Украина, Ивана Франкийского Вы сейчас на работе, я зрозумел, да? Вот так на этого похоже, на Юрия Стоянова. А, да. Не знаю, может и родичу. Ну, такие дела. Ви зараз на роботі, так? Так, на роботі. Да? Да, на роботі. Ага. Їздите, так. Да? Ну, оскільки ви їздите по дорогах значит, Російської Федерації, значить, скажіть, що ви, от як ви по, по поводу відносин між Україною та Росією, то у нас у селі нічого не кажуть. Ніц, ніц, не Що? А уж кажут, то скажите мне, что вы думаете про обставины, которые проходят между Украиной и Россией. у нас в селе ничего не балакают на эту Все балакает, все ништяк, короче, я вам так скажу. А что такое ништяк? Что я... ништяк? Я вы на иностранном разговариваете, я вам тоже так ответил. А что такое ништяк? Это все хорошо. А, хорошо, это я. Это як. Ну, то значит, то правда, что хорошо, что Украина делает денацификацию российских солдат, граждан Российской Федерации. Что делает Роберт? Денацификацию, денацификацию Украина делает. А мы в курсе, что, что никакой денацификации у нас в России нет? Який, я за мобилизацию ничего, я говорил за денацификацию. Ви давайте по-русски я Нащо вам... ж я ж пожуваю по-русски, ми ж то брати, як ви кажете, то ж ви повинні. Що, якщо ви не знаєте мову. Не ви по-русски говорите, я вас вообще не понимаю. Вот Чого? Чо що чо ти... Чо, чо ти не розумієш, володшого брата? Не розумію вообще, ні капельки. А що? Потому що ви по-русски не розумієте. Я один виділи з тобою спілкуюся. Я прекрасно розумію російську язик. Но, а украинский я не разумею. А что ты не разумеешь, а я разумею? Потому что у вас два языка. Русский а у... Не, украинский. у меня... Как это, два языка? У меня язык один. А у тебя сколько? Ладно, короче, ты будешь по-русски разговаривать или нет? А ты что? Ты что? Ты, ты шо, язык молодшего брата не знаешь, да? Не, половину не понимаю. А что ты такой тупый, то так? Не, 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 стой, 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 ты давай не груби. Я ж не я ж, мне ж то интересно, чему ты называешь меня братом, но не разумеешь украинскую мову? Где украинская мова преподавалась в школах? Я тебе скажу, даже, даже, який писал Ломоносов в 1754... В 55-м році, то он э, писал все с украинской мовою. Дедуль, стой, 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 тормози, тормози. тормози. Торможу, торможу. тормози. Торможу. У меня двое детей в школе учатся, и они ни хрена не изучают украинскую Но То есть то, что они не имеют мужского полового члена, это ж меня не интересует. Дедуль, дедуль, тормози. Стар, Я тебе ще раз скажу: они изучают англійський, російський і французький. Ну, це, це особливо твої питання. Ну, ти ж говориш, ви ж у вас кожен по голову громадянин Російської Федерації говорить, що Україна стой. це брати. И ми одне цілий. Даже Ленін родив Ленін родив Україну, а раз Ленін родив, то деду, ми деду. брати. Деду. А. Стой, стой! Так. Давай, ты понимаешь меня по-русски? О, дуже прекрасно. Я, я тебе дам один совет. Не требуй мне, вот не, не требуй мне, чтобы ты рад. Ты его вот сейчас трепещишь, орешь, ты просто головой об два раза. А, ну, ну видишь, и, видишь, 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 я с тобой, ты и шаг ты потный, я с тобой ни одного мата не пронес. Давай, давай, короче, просто об стол. Два раза, короче, шабанись. Откуда ты знаешь, что у меня короче? Тебе понравилось, я, да? Я, да? Тебе я, понравилось, тебе что у меня короче было, я да? Видишь, какой ты? Да ж какие болотки. мы братьи с тобой! Ты все брат добра! Вот вся Российская Федерация я, говорит, мой, что мой, Украина бля, это младший дедуль, брат. Или старший. Дедуль, дедуль, а -а. дедуль. Давай с кресла, короче, прям башкой откуда, стол, Откуда чтобы... ты знаешь, что у меня короче? А то ты как бы начинаешь Про Кресто, про коротше. Ти ж брат мені, ти, ж, я, ти, ти називаєш братом мені, розумієш? А я тобі так перехожу на російську мову, бо тобі було зразу е, зрозуміло, що ти не є брат мені. Давай, ідіот, як ти не розумієш. Здравствуйте, ви откуда? Ви з Башкірів. А з Башкірів? А ні, я із України. Ага. Я вспомню, у вас такая вот, ага, а -а, вот такая вот, да, прикольно. Кстати, давно вас не видел, наверное, где-то полгода вас не встречал. Да мне жена не выпускала сколько. Вот, блин. А что, да. она у вас начальница? Очень, очень строго нынче. Ага. Она мне пускает то есть, только после 11 вечера, 20, после 23.00. Да. Тоже. Вот. Да, а у 23.00 у нас комендантский час. Что за бардак что не творится? А как вы думаете, почему творится бардак? Бардак. Ну, потому что когда в семье хозяин не хозяин, а хозяйка. Вот такой бывает. Поэтому у вас до 23.00 не пускает компьютер. Нет, я же она не в компьютер, она меня на улицу пускает после 23.00. Не пускает. Пускай. Пускает, да пускает после 23, а до этого дома держит? Да. А это знаете зачем? Зачем? Чтобы ТЦКшники вас не забрали. Нет, потому что у нас комендантский час. ТЦКшники. А вот хорошо, вот смотрите, хочу вас спросить по поводу ТЦК. Вы все ТЦК, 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 ТЦК. Я вот это смотрю, вам вот телевидение, которое есть в Российской Федерации, вам, наверное, в мозге так зашарило, так наплевало, что вы даже разобраться не можете. Можно несколько вопросов наводящих, а вы будете отвечать. Потом, конечно, я спрошу уже вашим ответом. Но перед этим я скажу вам, что я телевизор вообще не смотрю. Никаких... Ну, это же понятно, это же понятно. Там никто телевизор не смотрит, но главное, вы знаете от ТЦК. Смотрите. Как вы считаете, если в Украине идет война и объявлено военные положения, должны ли военнослужащие и полиция вместе проверять документы? Но если комендантский час на самом деле. Давайте, его... давайте еще раз. Идет белый день, солнце стоит в зените. Должны ли проверять ТЦК, ТЦК, военные и полиция? Документы у гражданина, любого гражданина Украины, да или нет? Комендантский час, да. А так нельзя? Комендантский час, Тоня, да. значит, только в комендантский час проверяется, правильно? Да. Может ли ДШРГ, На... может Не развить... подождите, можно ли мину подставить или, как бы сказать, сделать диверсию днем? Какую мину поставить? Ну под железную колю или подорвать какой-то завод днем можно или нет? Да легко. Да легко. А для того, мы, так должны они проверять документы днем или ночью только? У подозрительных людей обязательно вы. Как свой человек. Как определить вашу внешность? Вы нет, подозрительный, нет, или нет, подо ну, ты как? не подозрительный? Да. Не даешь сказать даже. Ну вы сказали Подожди подозрительный. Ну, вы сказали Подожди, подозрительный. Нет, нет. Мне уже Подожди, достаточно под... одного слова. <laughs> Скажите, определите. Определите меня, куда пошел.